Вот и мы оказались наконец-то на последнем уровне всего первого эпизода. Так, уничтожаем свинок. Не знаю, их, их звать совсем не так, но я их так называю. Вот. Нам дается как-то уровня. Много аптечек, но у меня и так есть хп. Вот а, Так, здесь находится секрет, соответственно, Сфера. Вот. Это был... Это единственный, кстати, секрет на этом уровне. Угу. Сейчас две. Мы... Давайте... Сплемнта уже нечего терять, в принципе. Так, видите, тут много разных припасов. Угу. Вот. Угу. И сейчас будет боссы, боссы будут, сейчас вы увидите их тоже, будет два багона ада, два багона ада, давайте сюда. А что они там стоят, ах вы зараза, так, церкви готовы, А видно не хочет сюда идти. Ребята. Давай я тогда сам подойду к тебе и... Все. все. Вот и все боссы. В первом эпизоде. Вот и все боссы, в принципе. Ничего сложного тут нема. Вот. Так, мы заходим в какой-то зловещий портал. У нас нападает куча монстров. Нас вырубает. Мы телепортируемся куда-то в неизвестно куда. И на этом заканчивается первый эпизод. Сейчас будет еще текст. У меня тут я перевод этого текста. Сейчас я вам зачитаю. После победы над крупными злодеями и зачистки фобусной базы. Мы были, Мы все это время зачищали базу на фобусе. На вашей улице должен быть праздник. Ведь так, ведь так. А где же большой приз и билет домой? Какого, какого дьявола? Все должно было закончиться не так. Да, нас не было эвакуи у этой после миссии. Полная тухлятина, похожа на потерянную базу на Даймосе. Кажется, вы застряли на прибережье преисподней. Путь только один. Вперед! Чтобы продолжить путешествие по Думу, сыграть в прибережные э, его замечательный. Ну и продолжение Inferno. Так что... В следующем эпизоде будем... Продолжать... Зачищать. Вот. Так, в принципе, заканчивается первый эпизод. Вот. Думаю... Ну что ж, Всем спасибо, кто смотрел. Встретимся уже в, в следующем эпизоде. Всем пока.